Ритка. Ритка любила солнце, а солнце любило ее. Она подставляла свою милую рыжую мордашку солнечным лучам, когда радовалась и когда грустила, когда беззаботно гуляла с подругами или когда надо было принять важное решение. У них была особая связь. Об этом Ритка знала с детства. Солнце находило Ритку повсюду, но больше всего она любила видеться с ним в парке. Там им никто не мешал. С утра они встречались на мостике. В обед оно ярче всего светило у фонтана и иногда даже дарило Ритке радугу. А вечером она могла найти его за березами. Усевшись на лавочке, рыжая подружка любила наблюдать, как спокойно и благородно любимое светило уходило за горизонт. Сегодня был тот редкий день, когда Ритка никуда не спешила. Придя в парк, она растянулась на сочной траве с беззаботной улыбкой, закрыла глаза. Нежный ласковый лучик скользнул по ее лицу. Ресницы задрожали в робкой метушне. От яркого прямого света глаза наполнились влагой, которая собиралась в уголках и медленно соскальзывала вниз к вискам. Солнце пригревало настойчивее. Ее лицо раскраснелось, а тело стало мягким и ленивым. Только пальцы на руках еле заметно вздрагивали, словно скользили по клавишам, проигрывали какую-то мелодию. Мизинец, указательный, средний, снова мизинец. Ритка все глубже и глубже погружалась в теплую негу. Ее неслышное легкое дыхание вторило едва видимому движению ветерка. Кожа жадно поглощала чистые ароматные летние фрукты. В глазах забегали серые мурашки. Пытаясь справиться с ними, Ритка повернула голову на бок. Рыжая прядь соскользнула на лоб. Она игриво накрутила ее на палец и прикусила нижнюю губу. Ритка всегда делала так в моменты наивысшей радости. А это был именно такой момент. Она, лето, солнце, жизнь.